маму Юрия Долгорукова я вынужден помянуть здесь исключительно потому, что она послужила причиной натянутых отношений Юры со старшими братьями сыновьями принцессы Гиты Уэссекской. Может, Долгорукий из-за них комплексовал, так каких бед способен понаделать глубоко закомплексованный заведующий клубом, мы с вами видим по Владимиру Путину. Опять же уделить внимание к этой теме вынуждают и сами московские историки, лепившие для Москвы Красивый фасад, когда ее переделывали во Всероссийскую империю. Татищев, беззастенчиво объявивший его маму дитой Уэссекской. В этом вся суть россиян. С одной стороны, у них то англичанка повсюду гадит, то Обама при этом. Так нестерпимо хочется породниться именно с английской принцессой. Дочерью Эдит лебединая шея. Так хочется поведать свою боль Такеру Карсону. В этот момент никого не смущает, что Такер пиндон.